Вот только что вы видели наш просвет, который мы выполняем во вторник. В следующей серии видеоблога мы покажем то, что мы выполняем в четверг. Ну и в последующем мы покажем то, что выполняем в субботу. Только что я сделал тоже 4 подхода. Хочу сказать, очень тяжело, очень хорошо работал, но очень приятно. Так как вы видели, как выполнял Александр Сарнавский, спросим его мнение после четырех подходов. Скажи. Сегодня я вам первый раз делаю 4, обычно 3 подхода делали. Очень тяжело четвертый подход вообще на волевых качествах. Я говорю то, что если не тренированных тренирован, будет человек делать, это очень сложно. Мы сами профессионалы, сами тренируемся, и для нас это очень тяжело делать. Да, еще вот. хотелось добавить, посмотрите, весь грязный, и я тоже, но зато довольный. И хочу сказать вам, то, что занимайтесь, ребят, для этого не нужны какие-то навороченные спортзалы. Мы почему мы говорим, мы за массовый спорт. Любой из вас, говорю, в любой деревне можно найти вот кусочек асфальта, буквально, старые покрышки. Попросить какого-нибудь знакомого сварщика, чтобы сварил вам тележки, там кувалды. И все, и занимайтесь. И все у вас будет отлично. Главное не пейте, не травите свою душу, не, не будьте баранами. Не делайте то, что вам говорят, то, что вам пропагандируют, пить, курить. Это все не ваше. Нужно оставаться здоровыми, сильными, чтобы у вас рождались здоровые дети. И все будет отлично. А тренироваться, говорю, можно и на улице. Тем более сейчас у нас лет. Всем пока!